разбираться в том, как ее осуществлять, мы столкнулись с рядом таких вопросов, на которые ответить без помощи тех, кто в этом разбирается, нам попросту сложно. Но идею поддержки НКО мы не просто не оставляем, а мы считаем, что эту работу нам надо организовать на высоком уровне, нам надо ее реализовать. И эту работу, для этой работы у нас приглашен специалист. Как штатная единица в исполнительную дирекцию введен специалист, который работает в области НКО. Сизев Дмитрий Владимирович. Вот он здесь. Он уже большую работу ведет на местах, выезжает в муниципальное образование. В приоритете это все-таки сельские, да, районы. И там непосредственно работает по оказанию методической и информационной помощи тем людям, активным гражданам, которые хотели бы, решаются на то, чтобы организовать НКО и разбираются, что это такое. На сегодняшний день мы ставим задачу сформировать тот реестр живых НКО. Мы ее ставили изначально, и мы столкнулись с непреодолимыми, как оказалось, препятствиями, поскольку тот реестр, который в Минюсте существует, он очень так, сомнителен для нас, поскольку, еще раз повторяю, да, там количество, а вот качество, конкретное дело и вообще живая ли эта организация, определить очень сложно. Так вот, мы пошли тогда от обратного. Мы решили знакомиться с людьми конкретно, выезжая на места и одновременно понимая, где и в чем мы можем быть полезными. Тем более, что практика работы с НКО достаточно большая, нам, во всяком случае, доступна через Общественную палату Российской Федерации. Там идет огромная такая кампания по поддержке НКО. И я повторяю, каждый раз проводится на уровне Российской Федерации во всех федеральных округах форум сообщества, который в целом направлен на поддержку активных граждан, а ведь НКО чаще всего возглавляют как раз такие люди. И вот когда я смотрю на тех людей, которые сегодня уже могут говорить об опыте работы, о тех трудностях, через которые им пришлось испытать, когда они взаимодействовали с органами власти, сегодня это уже проблема в большей степени снята. Мы понимаем, какую надо иметь силу, уверенность, желание быть полезными людям и вообще делать что-то значимое в этой жизни. Так вот, я бы сегодня в первую очередь передала слово Дмитрию Владимировичу, который уже переведет в практическую плоскость все вопросы, и какая цель вот сегодня нашей встречи. Добрый день. Добрый день, уважаемые коллеги. Дмитрий Владимирович, можно просто Дмитрий. Основная цель нашей сегодняшней встречи – это одним из главных направлений на 2016 год Общественная палата Республики Коми видит это плодотворная, эффективная работа с гражданскими активистами и НКО. И цель нашей сегодняшней встречи состоит в том, чтобы посоветоваться с самими НКО о том, как же вы видите работу эффективную в том направлении, как вам помочь. То есть мы можем сами предположить, что вам нужно, но лучше вас никто нам не скажет, какая помощь нам нужна. Либо это, мы знаем, что сельские НКО очень сильно отличаются от городских. Если сельские НКО, им в основном нужна юридическая поддержка, им нужен, может быть, информационная. А городским НКО им нужно несколько другое. У них нет проблем чаще с юристами, с бухгалтерами. Им нужна больше информации о том, в каких конкурсах можно поучаствовать, именно как можно больше объем конкурсов. И методическая помощь в том, как именно победить. Вот. Поэтому вот сегодня здесь попытались собрать НКО, которые занимаются разной деятельностью, именно разной. А дальше у них все пойдет как по маслу. Может быть и наоборот. В конце где-то будет какая-то заминка, и на следующий проект люди уже не пойдут. Вот. Наша задача создать комфортные тепличные условия. Илья видит это все, да? Илья, вы на связи? Да, вижу. Вот. Чуть-чуть осталось.
слайдов мало, я просто говорю много. Вот. Сразу хотелось бы обозначить источники поддержки, которые существуют. Их в основном два, на слайде видно. Грантовые конкурсы для общественных организаций и отдельных граждан. И есть различные государственные программы развития. Тут комментарий, да, по поводу этого. Именно вот первое направление, оно для общественных организаций и для активистов, для физлиц, не для организаций. Второе направление, это оно больше предназначено для муниципалитетов. То есть на моей практике были случаи, когда мы помогали муниципалитетам участвовать в государственных программах и привлекать деньги при участии тех же общественников, но именно по бюджетной линии. Вот, это направление мы тоже будем развивать. К сожалению, может и к счастью, наша реальность такова, то что помощь, она нужна не только общественникам, но и администрация муниципалитетов. Причем не только сельских, но в том числе и городских. То есть у нас экономика такая, да, деньги поднимаются наверх, а потом спускаются вниз. А спускаются они с трудом. С трудом. И тем, кто просит. А попросить нужно еще уметь. И вот если по каким-то причинам в регионе есть в этом заминка, то страдать будет весь регион. Вот, но это отдельная, достаточно глубокая тема, а тут лучше, может быть, без органов исполнительной власти мы о ней не будем говорить. Но нет, вот, исходя из своего опыта отмечу, у нас они молодцы, работают очень хорошо. Вот, конечно, нет предела совершенству, но так, промежуточные результаты. Вот за последние, тут приведен пример именно деятельности только одной организации, это ассоциации ТОСТ. 3 года ребята работали, и в сельской местности общественники привлекли более 30 миллионов рублей. Представляете, это очень большая сумма. И там другие конкретные результаты я уже называл. Это десятки детских спортивных площадок, это километры отремонтированных дорог, это источники водоснабжения, это отремонтированные здания. Очень интересен опыт решения проблем в сфере ЖКХ, когда организация общественная была создана в многоквартирном сельском доме, они решили его благоустроить, и один из первых проектов был ремонт выгребных ям. Представляете? Вот, люди отремонтировали себе выгребные ямы, то, что им нужно было. Вот. Второй проект был ремонт кровли. Вот так, когда муниципалитет не мог решить проблему общественников, они пошли по другому возможному пути. Вот, и добились успеха. Да, этот опыт, его нужно тиражировать. Он, в принципе, да и не скрыт. И мы возьмем на себя эту функцию информировать общественников о успешных проектах, о успешных практиках, которые можно реализовать. Вот, тут названо. Да? Об этом мы уже поговорили. Более того, это это направление проекта с самоокупаемостью. Да? Новомодное, наверное, течение, это социальное предпринимательство. И вот все термины, которые с этим связаны, и говорят о том, что общественники, вот есть грантовая история, когда на определенный проект дают деньги. Вот вы написали проект, подали, вам дали деньги. Есть другая история, когда вы либо реализуете такой проект, который будет вам постоянно потом приносить доход, либо вообще занимаетесь деятельностью, за которую вам государство потом будет какую-то компенсацию выплачивать. Это сейчас я говорю о вхождении в реестр поставщиков государственных услуг. Сейчас этот процесс идет и на уровне федерации, и на уровне регионов, когда общественники оказывают государственные услуги. Государство с ними за это расплачивается. Вот, социальные услуги, например, надомное обслуживание, да, такой самый живой пример. Соцработников, допустим, не хватает, а общественная организация могла бы этим заняться. Вот вам и создание рабочего места, вот вам и помощь социально нуждающимся, а вот вам и закрытие некоторых социальных проблем. То есть механизмы они есть, просто их нужно совершенствовать. Нужно быть гибким. Вот. И это, наверное, наша задача быть гибкими. Потому что глядя вам в глаза, вижу, у вас вы так всегда готовы
отстаивать свои убеждения, да, прям на баррикады идти, это хорошо. И нужно вот, как бы сохранить у вас этот заряд, запал. Может быть, вам не нужно прививки, но для нас это важная задача. Вот. Ну, развитие сельских территорий, вектор развития Республики Коми. Это там, завершающий слайд. Ну, презентацию я готовил некоторое время назад, и когда он был актуален, мы сейчас просто расширили не сельские территории, а вообще все развитие всех инициатив гражданских и всех НКО. Это одна из важнейших задач для Общественной палаты вот, на 2016 год. И вот именно от сегодняшней встречи мы бы хотели получить именно какой-то обратный эффект. Что вы обо всем этом думаете? Какая поддержка нужна, какая не нужна? Может, у вас какие-то принципиально другие мнения есть? Вот это, наверное, главная задача сегодняшней встречи. Узнать, что вы об этом думаете, обо всем. Какая поддержка вам нужна? Нужна ли? Какие у вас есть предложения по совершенствованию системы вот, работы государства и общества? Вот. Надеюсь, что мы какими-то, ну, в конце будут какие-то конкретные предложения. И донесем их, во всяком случае мы их озвучим органам исполнительной власти. Возможно, это будет идеальный вариант, если что-то примут на реализацию. А опыт предложения каких-то решений от общественников и именно принятия их, я такой опыт тоже знаю. И даже участвовал в реализации подобных предложений. То есть органы исполвласти, они готовы откликнуться. И там, крупные финансовые корпорации, они тоже готовы откликнуться на предложения общественников. Давайте попробуем их сформулировать и, кстати, предложить так, чтобы они были приняты. Вот так. Спасибо за внимание. Вот вводная часть. Я надеюсь, что вы поняли. Надеюсь, что я доходчиво объяснил цель нашей сегодняшней встречи, о том, чего мы от нее хотим. Дальше давайте, если кто-то хочет высказаться, пожалуйста, и давайте обсудим то, что я сейчас сказал. Спасибо. Садитесь. Сидя, хорошо слышно. В 2004 году, после смерти мужа, я организовала клуб, национальный интеллектуальный культурно-просветительский клуб. И цель наша была на то время согласована, ну не согласована, а в согласовании с проектом «Третий возраст». Как раз открылся Народный университет, исторический факультет, но мы поняли, что там только приходят люди только слушать. Никто не готовит ничего. И неэффективно проводятся эти занятия. Хотя, нельзя так совсем сказать. Почему? Потому что наше поколение очень интересуется историей, как история здравоохранения, история просвещения и так далее, научных открытий в Республике Коми. Мы посещали все почти открытия выставок и в галерее, и в музее. Мы участвовали в научных конференциях благодаря Малковой Татьяне Александровне. То есть, и вот на этом фоне мы, так как у меня хорошая связь была с музеем Морозова, мы решили сами организовать такой клуб, где мы будем сами готовиться к занятиям. То есть мы начали изучать историю Республики Коми, но уже готовиться сами стали. Готовить стихи, песни, выступления. И мы дошли вот от времен Степана Пермского до гражданской войны. А здесь как раз юбилей, 9 мая, и перескочили. Пришлось нам перескочить. Но мы поняли, что очень многие желают высказываться, желают готовиться, желают что-то рассказывать. Вот. Но потом мы, так как был ремонт летом, мы работаем круглогодично, летом был ремонт в музее Морозова, нам дали возможность в купольном зале галереи встречаться. И мы начали изучать, как раз тогда был юбилей у отца у Ермолина Владимира, который занимается «Консультант Плюс». И мы решили изучать историю театра, конкретно, историю Коми-театра. И для этого нам дали помещение. И так вот мы, потом началась психология 3000, вот этого движения. Некоторые считают это тоже сектой, но это психология взаимоотношений. Мы поняли, что очень много в жизни проблем решается, если правильно строить отношения с братом, с сестрой, с матерью и так далее, и так далее. То есть с родственниками. И много проблем решается. И
эта психология чем хороша, что она дает ну, и подростку, и старому человеку принципы взаимоотношений, принципы, то есть основа. Это не сложная психология, не та психология, которую мы изучаем в вузах. Это практическая психология. Понятно, что там есть вот всякие тренинги, которые я не очень приветствую, но вот лекции Нарушевича, лекции Олега Годецкого, лекции Александра, он мужчина потом рассказывает, забыла фамилию, но неважно. Дело в том, что очень много ценного они дают для всех. И главная задача общественной палаты вас объединить, чтобы мы все создавали какое-то свое общественное благо. Ну, да, всё, но всё, не это мы претендуя при этом на какие-то личные вещи каждого, что касается мировоззрения, религии. То есть у нас есть единое некоторое правовое поле, материальная база, но там то, что у меня в сердце, в душе, это, наверное, должно остаться со мной. И даже не то, что менять, даже информацию там, туда не надо какую-то пытаться всунуть, да, это мое. Если я захочу, я сам что-то узнаю. Я думаю, мы должны где-то в среднем придерживаться чего-то такого, да, то есть на личные вещи каждый может претендовать. Предложение такое. Были озвучены то, что сталкиваемся с бухгалтерией. Почему бы не создать вот на базе ЦИСа или АТОСа бухгалтера? Аутсорсинг. Пускай цена будет не такая, потому что когда Хорошее предложение. обращался я вот бухгалтера, вот, в бизнес-инкубаторе тоже сидят, они говорят, а мы с Инколью работали, а мы не знаем. Ну, я говорю, я на упрощенке все то же самое, но там, видите, проблема-то в чем? Там идут благотворительные взносы, с которых не берется налог, так? Потом налогообложение не подлежит грантовые взносы, Да. но это нужно нам все как некоммерческой организации отражать в декларации. И получается так, что бухгалтера на аутсорсинге говорят, а мы как-то с этим не сталкиваемся, мы боимся ошибиться. То есть, да, есть какие-то у нас, говорит, материалы, но мы боимся ошибиться. А вот девушки, например, Людмила, Аня, вот в ЦИСе, да, они не боятся, они это умеют. Почему бы вот действительно на базе ЦИСа не создать? Мы готовы платить деньги, это же будет то же самое, как социальное предпринимательство, только это будет социальное предпринимательство для социальных предпринимателей. Вот. Пускай ценник будет, например, можно сделать социальный, а можно сделать даже градацию. То есть для новичков, может быть, там первых 2-3 там не в бесплатно. рамках ЦИСа, а просто соглашение Центра инноваций, куда отправлять людей. Да, Потому что совершенно в верно. должностных как бы мы не можем включить, там, если 105 организаций придет, Людмила будет заниматься круглосуточно, еще 5 бухгалтеров надо поступить, да? А если это какое-то проверенное, качественное предприятие, почему нет рамках соглашения? Не знаем, куда. Ну, можно маленькую реплику по этому И поводу? еще Подождите, вы, Юля, говорите Поэтому. правильно. Ага. Да, и еще вот один вопрос. Очень много организаций в Минюсте зарегистрировано, да? Я вот знаю, что сейчас в селе Летка Прилузского района выиграли, то есть вообще Прилузье, оно гремит по выигранным грантам, но почему в селе Летка 3 ледовых катка? 3 ТОСа выиграли 3 ледовых катка, это как? Это значит, ну это за эти деньги можно залить все село Летка и кататься на коньках там за хлебом там куда угодно. Это будет один большой каток. Зачем в селе 3 катка? Это первое. То есть как смотрят, кому выделять? Значит, кому-то Это не как раз достались эти деньги. переработка. А не был ли это один грантовый проект, просто через ТОСы передавался? Это первое. И Нет, он, я про модели проектов, вот я знаю, Ага. что думала. Дима говорил, как бы, да, если бизнес идет и деловая Россия делает рассылку, что 700 типовых проектов будет. Ну, сколько площадок организации вот АТОС, ребята, помогла установить, как бы, да, они все разные были, да. То есть, если взять типовой, обкатывать, может быть, наоборот, как бы, типовые, здорово, просто следить за тем, чтобы их было не 3 на одной ну да, улице, как бы, совершенно да. верно. Вот, Ну, ну, координацию действий этих, как бы, мы не контролировали очень много времени с вами, зашли сейчас, он говорит цифру 30 миллионов, ее надо было, во-первых, привлечь, во-вторых, проконтролировать, в-третьих, отчитаться. То, что они работу огромную сделали, я восторгаюсь, потому что, являясь руководителем ЦИС, не знаешь, с какой стороны подойти, да, даже бухгалтерия, как смотивировать людей, куда за деньгами отправлять, они пишут проекты и не выигрывают, разочарование еще больше, как бы, да, и вот, наверное, вот эту организационную главную функцию, сбор информационной, может быть, какие-то координации на себя готова сейчас взять и общественная палата, как бы, да, и собрать в
целое, центр инноваций, бизнес-инкубатор, как бы, да, ресурсные центры у нас много всего, общественная организация, ассоциация, у каждого свои есть. Проследите, если вы называете, ребят, республиканской, у вас есть на местах там представители хотя бы по одному человеку или нет? Никто этим не занимался. У нас машут флагом, мы республиканская организация, а мы такие же тоже, как бы, да, по две организации сразу. Ты не знаешь, с кем работать и как координировать их людей. Выясняешь, что ссорятся еще между собой, как бы, да, в одной диаспоре, там вообще не понимаешь, во что ты попал. Поэтому вот этот момент, как бы, я думаю, что главный самый координатор все-таки общественная палата. Раз мы общественная, как бы, да, самое главное слово во главе, и в составе общественной палаты должны быть качественные общественники, не которые балаган, как бы, устраивают, а которые идут конкретно к цели, как бы, делают результат, как делали это ТОСы, как бы. Модель ТОСов меня поразила, что там был результат. Когда я видела тех людей, которые делают сопровождение, а ТОСы, как бы, да, это люди, пенсионеры, которые порой не понимают, как бы, есть идея, да, их просто за руку взяли и подвели к этой идее с результатом. Понятно, что это нужно собрать просто теперь в целое на площадке общественной палаты. У нас с вами и министерства здесь целые собираются, как бы, за круглыми столами, и общественники там, и недовольные граждане, да, поэтому я думаю, что существенная роль общественной палаты собрать в целое, как вообще все общество, и в том числе общественные организации, помочь максимально. Тут денег нету, никуда идти, мы не сможем сказать, площадка общественная палата. И Так, еще еще можно сказать, последний, я Так, просто нет, закончу. нет, подождите, вы договорите. Просто, да, вот дальше, про три катка я услышал. И еще, также в Прилузе был, Минэком была выделена грантовая помощь, которая прошла, реализована была как? Пригласили там в местном ДК, пригласили людей и создали то ли форум, ну, то есть собрание какое-то. Знаете, как интересно называлось? Эффективное инвестирование жизненной энергии. Вот на это потратили деньги налогоплательщиков. Самое интересное, знаете, кто его вел? Психолог-сказкотерапевт. Это я не выдумываю, это реально. Это пригласили аферистов. Я сейчас закончу вопрос. Это вопрос. Пригласили аферистов за эти деньги. Вот такие же неосектанты, которые там с гороскопами, там с энергиями, инвестирование там и так далее. Начинают просто дурить людей. Если мы сейчас, политика России направлена на борьбу с сектами, так ну, давайте как-то смотреть, куда деньги-то уходят. Ведь если мы инвестируем в жизненную энергию, нам сказкотерапевт, Руслан Викторович, вот я вас понимаю. Кто будет Слушайте, контролировать я хочу поддержать вас. Мы сами, порядка 6-7 членов общественной палаты, входим в комиссию, в состав комиссии по распределению грантов, но там сама порочная практика меня удивила. Первый раз я не поняла. Думаю, ну, наверное, так должно быть. Когда мы пришли в очередной раз, и мне уже передо мной целый большой пакет лежит, где уже все принято, кому дано, кому не дано, а мне осталось в числе многих подписать. И я думаю, стоп, давайте я все-таки посмотрю, что же такое. Я подняла и каждый, вот эту огромную пачку, я каждый просмотрела. И я обратила внимание тоже на вещи. Есть проекты, которые... он никак не относится вот, к проекту, который социально значимый, и на него надо выделить средства эти. Ни о чем. Есть проекты, которые, как говорят, заведомо, даже не надо уже больше напрягаться, они пулом сразу входят, и эти люди из года в год стабильно получают. Но есть проекты, у которых социальная значимость высока, но человек уже знает, он говорит, у меня будет стоять 0. Я специально нашла, стоит 0. 0 стоит, человек не поддерживает. Это То есть случае, одну секунду. Нет, Духовная нет. опора возрождения. Последний пункт доклада Гапликова. Вы слушайте. Вот обратите внимание. Духовная опора Людмила возрождения. Митрофановна, вот такие заявления как раз могут вас против вас служить. Не надо духовную опору, мы прекрасно понимаем. Так вот, на самом деле, во-первых, нам надо самим поменять подход, нам надо очень внимательно относиться к тому, а что нам предлагают утвердить, подтвердить. В общем, там у нас случился бунт. И нас попытались там убеждать в чем-то, но они сегодня поняли, что все, стоп, общественная палата не собирается просто подписывать механически. Мы бы хотели понимать на самом деле, что явилось основанием, что вы принимаете вот подобного рода вещь, которая никак не квалифицируется, никем нигде, скорее всего, не оценена, что этот человек преподносит.
мы тоже не понимаем, он так считает, и никаких гвоздей. Вот нам надо сегодня, здесь не случайно мы вас собираем, заявить не то, что вот это заявил Киселева, там увидел, я, кстати, только постигаю эти вещи, мне надо заручиться вот такими мнениями от вас, что это говорят те общественники, у которых есть наработанный опыт, и у них есть вопросы, но им никто не отвечает на этот вопрос. И общественная Может, я скажу, вот к этому же вопросу. да, приглашая, Лена, Конечно, как ты конечно, сказала, конечно. приглашая те же министерства, повести разговор. Таких Вот, примеров масса. У нас Сейчас, выжил да. Алексей Поляков. Давайте я структурно скажу по этому поводу. 600 тысяч. Две дорожки щебнем вот так по Давайте. Бульзяк. Понятно. На него Руслан. сейчас дело завели. Когда он выиграл грант по росписи стен у нас в Эжве, отчитался фотографиями 2007 года, на которых еще кинотеатр «Горизонт» стоит. Там дом, там люди. и его отчет приняли, и никому. Приняли. Значит, должен быть общественный еще Общественный контроль. Понимаете? Так, Да. минуту, вот Мы не могли можно по этому поводу? Так, Владимир Харитонович Да. берет на Я себя. здесь, да, везде у нас так, да? Но, вот я вам пример еще приведу, было совещание в Светлогинском районе, Мгм. и точно так же составляли, говорят, давайте создадим совет при Светлогинском, администрации, да, по получению не грантов, а каких-то вот субсидий там и так далее, и так далее. И этот вопрос был замят, потому что в совет был, вот он всегда заминался, у нас было предыдущее собрание общественной палаты, когда мы говорили о совете, собрать общественный совет, да, тоже замялся, он прошло 4 месяца, да, вот помните, в январе был у нас встреча, да. Нет, я сейчас расскажу. Когда мы говорим о совете, очень важна структура его и состав его. И, как правило, в состав входят люди, как правило, чиновники, которые все время сидели на бюджете, которые занимались в системе распределения, а не добычи. То есть у них отсутствует обратная связь. Безусловно, городская жизнь, она портит людей. Вот. В смысле, бюджет портит людей. Потому что только... И поэтому вот я ключевое хочу составить слово. Состав совета — это ключевое понятие. И там должно быть 80% практических людей. То есть экспертов, не теоретических, вот как Людмила говорила, да, там в смысле, дух весь опору сделан. Это сложный вопрос, это там сколько тысяч лет над этим работать. Есть, нужна идеология, там, и так далее, и так далее. Вот здесь нужно собрать практических, у нас уровень маленький, практических людей, добившихся успехов, имеющие опыт, видение глобальное над вообще процессами вот у нас в деревне. Вот на самом деле таких светлых духовников, может быть, даже. Раз мы были в комиссии, может быть, мы проконтролируем эти гранты, раз мы не смогли проконтролировать на этапе распределения, то на этапе Так мы же это и потребовали, Итак, что 80... вы нам не давайте сейчас готовы. Да, надо Вы результат покажите очень нам простой. все-таки, что за материалы люди представили. И мы должны быть активными участниками этого процесса, а не подписантами того, что... На входе, на входе. На вход, конечно, Нет, на но вход. сейчас мы тот момент уже упустили, да, мы там... Но это был тот этап, да, подождите, понятно. да. Нужно завершающий этап, они же будут отчитываться, и вот эти отчеты, может быть, тогда пусть перед общественниками читают, перед общественной палатой. Я не поняла сейчас, о каком Мы этапе уже говорите. дали, кому-то 670 тысяч, кому-то 620, кому-то 100 Нет, тысяч. это Не- тот не конкурс у- ушел. Да, тот конкурс ушел, но деньги-то расходуются сейчас. Деньги-то они сейчас Вот реализуют. И это в хорошее конце предложение. финал, Так, финал. но я бы хотела Владимира Да, Харитоновича покажите. мысли завершить. Вы говорите создать общественный совет при... Я не знаю, не знаю, при ЦИСе, или вот вам легче то, где создать, вам Хорошее легче понять. предложение, Но смысл приглашать не этих, не состав комиссии вести. Минэка, ввели Да, каких-то общественных, вот. членов общественной палаты, чтобы на 80% состоял из общественников, а не из Практических, чиновников. практических 50 обозначенных. Да. 50% баллов, и Ты так имеешь в виду, министерство кто это другое ставит. При рассматривает, кому Минэке? гранты давать? При Нет, Минэке, которая комиссия была эффективности, перед так не там уже было комиссия, подробно. как она Ну, приказом может там быть, и так гранты, далее. да, да, А вот в это том интересное числе, предложение при Список ЦИСе. грантов должны Но насколько мы Или при сейчас палате имеем... мы можем да, сделать да, да, совет, конечно. чтобы вот А им проходом дают уже в Да, Минэк да, да. был первый этап Чиновников палаты. Мы так осмотренные, сможем давай контролировать, подписывай. сколько грантов у нас прошло по республике. Да, да. Если от Да. палаты ходатайства обязательно будет каждому проекту, мы будем видеть, что происходит. Так, У хорошо. нас- Дим, пожалуйста. Обобщенный комментарий, уже сказали даже. Есть такое понятие, как
чем руководствуется орган исполнительной власти, министерство? Критерий оценки проекта. Да, да. И вот подали, допустим, 1000 проектов, и мнение о том, какой проект лучше, оно субъективное. И непосредственно всегда этот процесс, он будет требовать создания системы оценки проекта. Конечно. Эта система, она всегда подразумевает, как мы будем оценивать, есть ли определенные критерии. Вот именно технологическим шагом и правильным будет пересмотреть критерии оценки проектов и, возможно, какие-то убрать, возможно, какие-то добавить. Я предлагаю Дмитрий, это разделить. известно давно уже про критерии. Я сейчас перебью только, чтобы конкретнее. Потому что сам процесс формирования этих оценок критерий, да, критерий, он замазан, понимаете? Там подводится формально оценка. Понятно, Ну, то есть да. вот там и не надо их менять. Может быть, надо наоборот углубить там в смысле и добавить. Идет подлог оценки. Может И быть, поэтому 50%, неэффективность их которые использования. ставит Да, это это вы- министерство, отраслевое, Ну, я не как бы министерство, громкое слово 25 подлог, палат, извините за выражение. Ну, Это, то есть я. отчасти правильно, это вы как бы описываете ситуацию, но в то же время я вот знаю положительный пример, и чтобы вы не думали, что всем все плохо, я вам о нем расскажу. Вот 2014 год, там одной из задач правительства была такая же, как и в моей сегодняшней презентации, объединение общественников. И был введен критерий оценки следующий. Если две организации совместно реализуют проект, у них было больше баллов, чем у любой организации, которая одна реализовала проект. Вот. Я считаю, это хорошо, когда несколько организаций. Ну да, да, да. В целом, это не колоссальное достижение, конечно, Да, да. но это шаг именно к объединению Нужно усилий. Это, направление. наверное, больше Нужно хорошо, управление, чем да, плохо. да, да. Вот, и давайте, да, действительно включимся в процесс формирования критериев оценки Не проекта. критериев, еще раз, состава экспертного совета, то есть лиц, которые будут участвовать принципиально, то есть Но в тут, принятии знаете, решения. как бы, А почему ты возражаешь? комментарий, Против большой чего? комментарий. Я знаю о том, что состав, то он формируется с участием общественников, в том числе и с участием общественной палаты. Просто не все вовлечены в этот процесс. Его отрегулировать как-то по-другому, это да, это я согласен. Но сами критерии мы тоже должны с вами. Вот. Мне давно кажется, не- критерии Это понятно. всё-таки, Я да. хочу сказать, Критерии очень важны. я конечно. Можно Я вам опыт? расскажу Есть из и опыта вам состав, говорю. и Я сейчас, критерии, Дмитрий, да, да. я просто еще раз, вы Критерии не это поняли, чтобы наверное. лебедь, рак и щука имели общий критерий. Правильно, правильно. Я хочу сказать еще раз, вы, значит, не поняли. Идет неправильный сбор критериев вот этих участников. Вот на этапе сбора информации, кому дать грант, кому дать этот, как оценить. Вот здесь идет, как сказать, Накатывай. а? Накатывай. Как бы вот как раз идет субъективное принятие решений. Вот, потому что для того, чтобы я уверен на 100%, у нас же много районов, я могу быть уверен на 100%, что ни разу не было реальной экспертного обсуждения в составе, допустим, 10 человек, ну, там, 15, 20, 30 минутных, да, вот, по какому проекту выделенным средствам. Не было. Наверняка. Вот понимаете, вот здесь, в этом вся зарыта собака, что называется. Позвольте опытом. Ага. Вы знаете, в Санкт-Петербурге был конкурс. Дмитрий, добрый город Петербург, активное поколение, да, это люди элегантного возраста, то есть уже пенсионеры, для которых я делал проект. Выиграл его. И после реализации проекта, после отчета этого проекта нас пригласили в Дом дружбы народов, и мы делали презентацию. И вот, то есть это к чему? Вот как раз к этой оценке, чтобы она была не субъективная, а объективная. По презентации было понятно, как человек вообще подходит к реализации проекта, то есть что это за презентация, как она выглядит, что он именно сделал, потому что когда выделили 100 тысяч на музей в какой-то деревне, с виду фасад украсили, сфотографировали, отчитались, но когда на видео мы смотрим, туда заходит, там сарайка, просто построили сарайку горбылем, обшили, фасад покрасили, там какие-то из чугунков там сделали узорчики, а внутри это сарайка с грязными самоварами, ну, простите, это что? Или когда человек делает презентацию и говорит, а я этот проект подал в 2 организации, вот у вас
смысл какой был? Живут ли дальше проекты? Да, То есть их да, субсидировать, да, как да, они да, дальше да, живут. да, То да. есть у нас они живут, а человек выходит и говорит, вот я деньги получил, вот смотрите, я сделал, книжки напечатал. А сейчас я еще деньги получил. То есть понятно, тем самым он расписался, что Такой проект... остаток какой, да, как бы Да, результативность да, такая. его проект не живет. Прослеживать. Он снова получает, он снова просит деньги. Ну, вот я Проект согласна должен жить с дальше. коммерческими шагами организации, если она будет сама себя окупать, и не просить у государства и вылавливать Конечно. гранты. Как бы. Конечно. Запустить один грант, чтобы они жили как бы, своей жизнью Вот и сделать вот эти претендовали. видеопрезентации, пускай каждый расскажет о своем проекте. А вот, Руслан Вильданович, скажите, пожалуйста, мы уже не первый раз заводим разговор о том, что общественная палата это как раз то место, где эту презентацию можно показать. Давайте Если сделаем. уж на то пошло. Минэк, человек говорит, что я подал туда-то, туда-то этот грант. Мы приглашаем членов комиссии, поскольку, ну, они же нас на этот последний этап приглашают. И здесь сюда приходят эксперты, не обязательно все члены палаты. Многим, может быть, и не интересно, это не эксперты, вот, но заинтересованные люди, вот в лице именно тех, кто сам пишет проекты, они уже знают, на какие моменты стоит обратить внимание, и действительно они могут поддержать, или вот на таком расширенном совете экспертном при палате. Дим, ты слышишь, экспертный совет при палате, Конечно. понимаете? Ну, И правильно, тогда при участии членов, мы их приглашаем в комиссию, ну вот кто пришел, то и пришел, отстаивать право на то, чтобы этот проект, получивший поддержку экспертного совета, уже должен точно пройти. Если у нас с вами эта система заработает, начнет работать, и люди будут понимать, что где вот кто-то и не сунется сюда. Совершенно Так верно. ведь? Есть один минус в этом. Эти презентации, они ведутся после реализации проекта, видите? А мы- То есть мы будем уже, ну, это талант. Нет, а мы можем до. Нет, подожди. А Подождите. до никак. Нет, До- подожди. Почему мы нет? смотрим проект, нам он нравится, даем ходатайство от палаты, если оно весомое, как бы имеет баллы. Они идут в Минэк, получают деньги и перед нами потом отчитываются, почему Нет, нет. Смотрите, а почему видеопрезентации? Да, и Да. спасибо сказано. Я думаю, что мы можем Да, опробовать да. там. Не дальнейшую Только работу. определить надо время какое-то, 3-4 года заглядывать назад. Да надо брать по максимуму, потому что И если они же будут являться последнего- моделями. Да, моделями, да. Так и Успеха, привлекайте неуспеха людей, там которые и живучие, всё. которые выжили и стали сами работать, их также, например, привлекайте и пиарить. Конечно. Ну, чтобы их знали в лицо. Мгм. положительный маленький комментарий. комментарий, но сразу скажу, комментарий к комментарию. Это я пока не за, не против, это я именно для полноты картины. А вот сейчас какие-то есть. Ну, я не берусь ее оценивать, ни хороша, ни плоха. Но она как бы придумана, и все равно в соответствии с какой-то логикой. И вот сейчас вот все проекты НКО могут участвовать в конкурсе. И вот это уже ключевое, вот все. То есть, да, мы тут пока думаем, может быть, мы все-таки не все будем принимать. Насколько это справедливо. Подождите, Правильно, вот правильно, вы претендовать вообще на... Можем ли мы кого-то убрать? Еще Правильно, один нет, конечно. момент. Это, я говорю, не хорошо, не плохо, это чтобы мы максимально четко. Да, мы хотим поняли сейчас, всё-таки. вот смотрите, вот то есть мы сейчас на что претендуем? Переплюнуть правила, которые есть. То есть Нет. для этого нам нужно хорошо подумать, чтобы их улучшить. Да. Да? Там заявительное право, там без всяких... И правильно, не любой надо отвергать. Никто же Да. не говорит отвергать, просто Еще лицом. один лицом. момент. Площадку Отвергнуть. краш-тестовую при общественном палате, когда Там разбираем, чиновники, программы там работы. чиновники. Я бы просто мы хотел больше- сделать внимание лишь на том, чтобы мы это хорошо проработали, Конечно. не торопились. Потому что да, надо все мнения выслушать, потом надо самим Минэком, безусловно, тоже посоветоваться. Вот, они же далеко не глупые люди, и правила придумали, они не за головы. Вот, еще один Если бы момент. это было не так, если было так, то у нас бы процветающая Россия была, понимаете? Ну, Еще это один тоже момент, надо понимать. по поводу того, вот на самом деле есть такой критерий, когда организация уже реализовала несколько проектов, у нее есть повышающий коэффициент. Да, поэтому тоже, прежде чем что-то предлагать, ну, сегодня мы предлагаем все подряд, все, что придет в голову, но потом нам нужно все-таки то, что есть, внимательно посмотреть. Вот, новый проект, проект новой организации, он не обязательно хуже проекта организации, которая работает уже 10 лет. Он может быть лучше? Может. Вот, соответственно, тоже вопрос возникает, может вообще неверный критерий? Может и верный. Ну, то есть я просто к тому, чтобы не спешить. Нет, нет, Из конечно, заявления. обдумать, но это сама идея, вот она Да. ведь имеет Конечно. очень серьезные основания быть. Так ведь? Но встает ведь вопрос, ведь есть проблемы, когда
пустой можем проект. проиграть И суммой. почему-то на него тратится, мы сегодня с тобой говорили об этом тоже, и такие примеры есть, и значит, надо приложить сегодня максимум усилий, чтобы поднять значимость вот этих людей, которые действительно разработали проект, и действительно он дал результат, и он дальше продолжает жить. И такого человека, ему уже можно доверять что-то другое. Ну, У нас по ЕЖу есть опыт, как вот эти пустые проекты. Мы когда собрались, общественники, мы списывались в интернете, и потом Александр Юрьевич, глава администрации, да, он тоже в интернете, в соцсети. Он нам как-то говорит: так, ребята, хватит там друг на друга, давайте ко мне все в администрацию, садитесь за стол, сейчас говорим. Мы там так и собрались, на самом деле. И вот Дмитрий там тоже был, Александр Иванов, ну это уже потом. Он нас всех вот так консолидировал. Что началось? Вот почему вот это вот Панюкова мы знаем, который там велодорожки делала, по факту нарисовал на тротуаре вот такую белую полосу, который там 600 тысяч отсыпал вот так вот щебнем там просто. Нульзя, который... Ольга Модестовна. Слово предоставляется депутату Сыктывкарского района, общественнице с большой положительной историей Ольге Модестовне Беляевой. Ольга Модестовна, Ну, слово. вот я вот так сейчас послушала, и так это приятно было, что намечается, ну, чтобы в одном месте это все было. Я составила проект, он действует, но нет, вот этот маршрут у меня действует без всяких помощи, без всяких грантов, без брантов, там, ни у кого ничего, ни копейки. Мы, сельские жители, вот четверо. Я написала, они продолжили. Но многие помогли, конечно. Мы составили вот этот ТОС. Составили его, потому что, кратко если скажу, значит, музей, этнографический музей в деревне Сёйты. И, значит, там сейчас, как можно озвучить, экология и этнография. Вот это самое главное у нас. И еще самое главное, сохрани и передай. И вот эти несколько слов, они должны были услышаны кем-то. Мы написали ТОС, помогла мне председатель сельсовета у нас, прекрасная женщина, она прямо вот так подхватила меня, так же, как и другие тоже подхватили, помогли. Не я одна это делала. А Вот. какой сельсовет? И потом, Так, подождите, тихо. и теперь мы отдали ТОС, мы ура, думали, что мы музей поправим, там надо крышу, там окна, там дом больше 75 лет уже, в этом доме родословная Мария Степановна Дьяконова жена. И вот там мы все это. Режиссера Да. «Свадьба с приданым». Да. И, пожалуйста, мы не выиграли ТОС. И мы думаем, что делать? Караул? А почему незначимая экология, Знаете, вот этнография? как можно было взять и сказать, что незначимо? И А сумма какая была, называется Ольга Модестовна? А? Сумма какая была? 1999, 200 тысяч, я ведь цифры вообще не Все понимаю. хорошо. Можно вопросик на эту Да. тему, да? Вот, в смысле, а почему это? В смысле, как-то вот критерии оценки какие-то, вот. Можно вот этот случай тоже разобрать потом? Вот сейчас я скажу еще. Там коэффициент эффективности вычисляется Ну, по вот, формуле. это Самое интересно. главное Вот было такая. брендовое такое название — парное молоко. Это, знаете, для сельского, для городского жителя это все было. Почему не прошел этот тост у меня, я не знаю. Вам не сказали? Что, чего? Так вот, Они ведь не самое говорят, они не неприятное, что говорят. они Почему говорят. не Они не вот говорят, это что вот это не гласности эффективность. нету, Да. вот этой. Да. И потом, почему? А другие, вот асфальт положить и закопать деньги туда, это прошло. Вот поэтому нам Это надо как раз всем в тему, о собраться. чем мы с вами Да, говорили. да. Вот Поэтому это, нам надо всем собраться и Галина Викторовна, значимые запишите это проекты про Я гласность. прямо написала. Гласность, да, вот этих, Разделены у отказов. вообще Да, пути. да. значимые нужно. Вот. Это для городского жителя. А еще я скажу пару слов. Городской житель, ладно, взрослые, там, 3-й возраст, 5-й возраст, все захотят парное молоко попить. А детей из школы, поколение опущенных голов,
вытащить надо из компьютеров. Да. И возить их туда, в лес. В деревню, в лес, в эту избу, вот этот запах Так, деревенский. слушай, я хотел тоже выступить. Нет, здесь Иди, иди, получается иди. следующее. Почему? Я хотел тоже высказать. Нет, давайте Три слова нет. так, Здесь не, следующее. не шумите. Первоначально была тема объявлена так: возрождение, идеи. Потом поменяли по поводу информированности. Дальше никакого регламента не соблюдается. Это вот сейчас критические замечания к организаторам данного собрания. Константин Викторович, организуешь и проведешь, Нет, мы посмотрим. А сейчас Нет, мы дальше с вами... Галина Ильинична не высказалась, Юрий Николаевич не высказался. Нет, Я подожди. прошу извинения. А я хотел, Константин я хотел, Викторович, чтобы она услышала. Вот слушай, Елена давай подходить Михайловна. по... Вот мы часто так собираемся, чтобы можно А было получается, она поговорить. уходит. А Да. вы запишите, я посмотрю вас на У меня, я буквально Так, в одну минуту подожди, вложусь. закончила Ольга Модестовна? Все. Я хочу, чтобы все объединились и мне грант дали. Все. помогли. От общественной Помогли. палаты. Она это Хотелка услышала, и- правильно. У меня 3 предложения. Помогли, чтобы мне, потому что я к Диме каждый день прихожу. Спасибо, Ольга Модестовна. И она могла больше рассказать, но время. Константин Викторович, пожалуйста. Значит, я готовился к теме по поводу предложения о возрождении Республики Коми. К этой теме я готовился. Она была объявлена таким образом в интернете, и по крайней мере следующее, что в итоге, ладно, значит, первое мое предложение в Республике Коми, как это сделано во Владивостоке, как сделан Тулеев в Тюменской области, как сделано в Владимирской области, идею такую: за 1 рубль 1 гектар земли для возрождения родовых поместий. И тогда все пойдет. Нет, я не поняла. Вот сейчас вот это предложение вы выносите сюда. Я вы- Галина вот Викторовна, это знаете, почему оно по той актуально? теме, Потому что которая была после- заявлена. да, после поправки Вот. Чтобы не назывались земельный сектантами кодекс, все. Нет, Да. НКО имеет право на земельные наделы, как бы после поправки в земельный кодекс. НКО может объединить людей, взять любой кусочек земли. Сейчас вот Совет ветеранов, Беляев как бы работает, Совет ветеранов МВД в Каркировском районе. Я думаю, что это рядом совершенно вот с этими. Так, я сегодня с вами созвонюсь обязательно. Хорошо, Мне Галина нужна будет Так, такая это будет. первое предложение у меня. Второе предложение вот как раз по поводу информационных компьютерных технологий: сделать общественную приемную, разместить туда либо видеорегистратор, либо вот этот. И все вот эти предложения записывать. А у нас все записывается. Ну, нет, это другой Это проект. где это Это другой проект. Сделать специальное такое, типа видеооко Общественной палаты Республики Коми, который, где могли... Я более подробно расскажу об этом. Видеооко Общественной палаты, куда мог каждый бы обратиться. Теперь... так. Может быть, даже где-то на улице, где-то, чтобы люди не Теперь стеснялись к этим вопросам по поводу эффективности. Да, по неизвестной методике, которая подразумевает вычисление интегралов и дифференциацию. То, что находится над вами, они проводят оценку и вычисляют коэффициенты экономической эффективности по тому или иному проекту. И почему у тебя проект неэффективен, никому ничего не понятно. Значит, вот по чем вы говорили, чтобы была гласность. Это третье. Так, и четвертое по поводу того, что такое, значит, вот есть обращение к президенту у Елены Ли. Это, значит, и дальше был вопрос следующий по поводу возрождения Республики Коми. От себя лично и как руководитель Аносплав я прошу общественную палату, либо я сам, помочь мне инициировать обращение к Гапликову. Дальше я запишу видеообращение к Владимиру Владимировичу по поводу судебное решение было по поводу досрочного освобождения бывшего главу города Печоры Торлупова Василия Александровича. У меня все, спасибо. В общем, использовал площадку и грамоты вручил. И сказал. И все это под эгидой одной темы. Ну, талант, как говорят, не пропьешь. По существу же. Да, все, я это использовал все. Так, пожалуйста, Юрий Николаевич, есть что сказать? Ну, я вообще-то конкретно об НКО, если говорить, то меня больше волнует сама общественность. И это уже в этом году. Но это был росток нового. Чтобы мы возродили ту идею, от которой в 90-х годах спокойно ушли и потеряли. Мы ее до конца так, то есть мы шли к этому.
о совершенстве общественных отношений. И были, ну, близки в какой-то мере. Только нам не хватало вот связи с космосом. То есть мы надеялись только на себя, мы с закрытым сердцем пытались умом решить все проблемы. Но уже тогда начинали открываться сердца, начинали открываться какие-то, ну, взаимоотношения, и религия начала как-то возрождаться, ну, то есть духовность начала подниматься. Но тут произошел вот этот вот сдвиг по фазе, и мы упали. Упали туда, откуда уходили то, что мы клеймили 70 лет, то, что было загнивающим, мы теперь загниваем все вместе. За что боролись, на то и напоролись. Загниваем, и мы видим, что мы действительно загниваем. Загниваем. Еще как. И вот это критерии, о которых он говорил, лебедь, рак и щука, это и есть произошло то, что нас сегодня все больше и больше продолжает. И мы никак этот воз с места не сдвинем. Он стоит, и уже и колеса там от него отваливаются, и все. И экономика наша, как вы видите, и мы... Если раньше нас поддерживало полмира, и наша идея совершенства общественных отношений заражала буквально всех. И мы полмира заразили этой идеей. Сейчас от нас всех отвернулись, потому что мы изменили этой идеей. Мы вместе с загнивающим капитализмом. Но сейчас какие-то попытки снова вернуться к этому есть. Вот вчера Путина спросили, ну вы скажите все же, что нас ждет, и есть же какой-то впереди свет и нет. Ну, он как-то тоже, видимо, до конца еще для себя не сформулировал, хотя, я думаю, много сейчас институтов в этом направлении работает. Он отделался такой фразой, что вот патриотизм. Но патриотизм и патриот, и либерал, который в этот загнивающий капиталист тянет, я, говорит, патриот, я за. Но патриотизм это не есть критерий, о которых Дима говорит. И если мы эти критерии как-то не сформируем, если мы не впряжемся, имея в голове какую-то общую идею, общее направление, общий вектор, куда мы движемся? Куда мы движемся? Где свет? Там свет, здесь свет. Или у нее свет, тут она какую-то там капиталистическую книжку нашла и трясет везде. Вы ее читали, чтобы говорить? Вот. Подождите, Тихо. Не надо Потом отзывать книгу. скажу. Ну вот. А у нас есть русская идея, традиционно взращиваемая. Что суп И, кислый, кстати, нельзя в кастрюлю Не мешайте бросать. этот. И, кстати, корни того же христианства и православия, они из язычества растут. И это православие, язычество... Сейчас опять Да православие. подожди, Да подождите, нет, тема. Замолчи ты. Смысл сейчас, Я смысл. не с тобой разговариваю. Подождите. Слушайте, у нас Не мешайте докладчику. коллеги, Какой-то православный символ веры. у нас с вами единства не будет, если Не, ну вы... что такое? Нет, Это Руслан, Подождите, Руслан, давайте. Я не имею права о православии. Потеряется сейчас смысл. Не надо говорить, что православие Так, с язычеством. Руслан, а я, например, слово православие, я сама православная, я воспринимаю спокойно, поэтому Символ кто-то веры вы еще знаете? очень Подождите, спокойно. Руслан, Да, докладчику Руслан. Вы не дайте. знаете, не надо говорить, называется А Руслан. символ веры это не православие. Не нужно сейчас здесь шельмовать, что Ты православие меня с слышишь, язычеством пожалуйста? и Ты так меня далее. услышишь, Я пожалуйста? понял, Вот это говорит язычники, человек. равноверы, неоязычники. Научитесь. Подождите, да, Хорошо, конечно. Ну я не могу слушать, когда мою Ну, веру давайте хранят, выйдите тогда. когда мы веру Твою хулят. веру храни в себе. Мою веру хулят. Мою И это веру. я не воспринимаю. Я не воспринимаю, Свобода вероисповедания. я не Каждый воспринимаю человек хамство имеет в свой право адрес, я не высказаться. воспринимаю хамство. Подождите. Никто хамства Ну, не имеет. Руслан, давайте лжет. перефразируем сейчас. Если он лжет и просто лжет. Слушай, ты Каждый ничем не человек отличаешься от того идила, который также Понимаете, он сейчас берет это и лжет. стреляет Почему я это своих должен неправоверных. Нет, давайте, потому что Это тема очень православие серьезная сейчас была три и раза уже вспомнил. это заслуживает внимания, конечно. Так, вы хотите все сразу говорить? Нет, ну дайте Простите, я докладчику. пришел на форум по некоммерческим организациям, по НКО. Мне сейчас все началось с языческой секты родноверов, Руслан, потом о православии, Руслан, потом это православие. тоже Руслан, НКО. большинство здесь, ведь, ну понимаете, Не нужно хочет говорить, что слушать. православие- Это православие тоже корни языческие. НКО. Мы сейчас У речь православия идет. не языческие корни.
Так. И это вранье, что он сейчас говорит. Ну, слушайте, вот я, например, никогда сразу не могу, я уже прожила большую жизнь, но я не понимаю, как можно, не дослушав до конца, сразу какой-то сделать вывод. Нельзя так делать. Набирайте Чтобы понять, терпение, что кастрюлю супа оставь при скисло, не себе, обязательно пожалуйста, свое кастрюлю мнение. супа съесть. Не срам, не вонь. У которого есть благословение епископа Петерина, Мы тоже вести вас не хотим миссионерскую и слушать. катехизаторскую работу. Что такое катехизис? А Можете зачем? Да. Google Да, открыть. согласна. Руслан, мы И сейчас, врать не нужно. Руслан, мы сейчас вас будем слушать. Не, ну Давайте пусть он вы, не врет. потому что вот сидят Ну еще люди, или ждут. соберите тогда неоязычников. Так, молодой человек, Зачем тогда значит, вас следующее. Молодой человек, Пожилой человек. Костя, ну Я не кончай, знаю, кончай. будьте добры, успокойтесь и дайте слово сказать человеку. Все. Успокойтесь. И хватит шермовать здесь православие. Юрий Ну Николаевич. что такое? Было правословие, а не православие. Слушать, когда мы идем. Значит, на другой площадке подискутируем. Так пускай он станет, выйдет. Я здесь пришел разговаривать об Я против, я против. Так, я вообще, Руслан, ты слушайте, ведь я пока сейчас вообще, один, и остальные все хотят Какая слушать. разница, что я один? Ну, попей чайку, пожалуйста, ну, пожалуйста. Да, Вот. а вы будете Дайте им хулить веру послушать. православную. Послушай. Вы трогайте веру православную, и все, будет все хорошо. Руслан, я сама не позволю хулить веру православную, я сама не позволю. Ну Но что, я что это такое? в любом случае не имею права не выслушать человека, а все равно я останусь вот с теми мыслями, даже если я могу не согласна быть. Почему обязательно надо кричать? Каждый из нас, Потому что я не каждый, терплю, когда да, вдруг- нет, не терплю, это не православное. Я не терплю. Так, Ольга Модестовна. Может быть, вы Так, выйдете? Ольга Эмоции Модестовна. надо уметь сдерживать. Мужчине. Людмила Мужчине Харитоновна. мне простительно, а ему нет. потому Так, что он Людмила мужчина. Харитоновна, Да, конечно. Да, еще раз видно, говорим. не сдерживать эмоции. Так, вы сейчас все не сдерживаете эмоции, это плохо. Православие – это смирение, и это отсутствие гордыни. То, что Да. сейчас, да, Да. только А так. когда Христос Так. бичом выгонял торговцев из храма, А вот это отдельный у нас с вами когда он разговор. называл, вы грабы окрашены, Так, снаружи хорошо. красиво, внутри Александр полный Николаевич, нечистот. есть что сказать? Пожалуйста. Не, подождите, нет, мы не дослушали. Одну секундочку. Юрий Николаевич правильно Я просто делает. попрошу, давайте тогда религию не трогайте, мы говорим о Пожалуйста, механической Александр организации. Конечно, это какой-то А вы понос. что, учить нас Я будете? человека уважаю, не уважаю ложь. Ну, если не Первое делать, изначально, что бы мне хотел сказать, вот мы все общественники собрались тут, и мне захотелось дать, скажем так, небольшой совет, что ли. Менять кадры. Сейчас люди, при всем моем уважении, тут все люди, скажем так, старой закалки, но очень мало молодежи. Скажем так, я тут самый младший такой Эрнест, да? парень, мне 20 человек, 20 лет. И мы, скажем так, я в чем-то не пойму вас, в чем-то не пойму вас, и вы в чем-то не поймете меня. И нужно менять кадры, чтобы мы, скажем так, были на одной волне. Вот парень пришел, не знаю, почему он не подключается, но... Владислав, нужно- помощник председателя общественной палаты. Подключайся. И как бы общественники все-таки, когда, например, я вот занимаюсь молодежью, с молодежью должен заниматься человек, который примерно хотя бы одного возраста или намного старше. У него свежие мысли и новые идеи. При всем моем уважении к Ольге Модестовне, она как бы, у нее свои взгляды. И видение, скажем так, настоящей реальности у нее отлично от молодежи. И только молодежь сможет настоящие верные идеи, что-то интересное донести до подрастающего поколения. А молодежь это наше будущее. И кроме как надеяться на них, нам не на кого. Верно. То есть вы хотите А сказать... преемственность поколений. Так, Людмила Митрофановна, если вот, ой, Харитоновна, если мы с вами будем вот так преемственность поколений осуществлять, ругаться, во-первых, вы обратите внимание, что я бразды правления, я отдала сразу Дмитрию. И он знает от меня такое: Дима, я тебе доверяю, потому что я сама учусь. И я боюсь, что я уже, правильно вы сказали, уже есть вещи, которые, ну, мне не постичь. И я уже чувствую, что в этом плане я могу быть леной. Я уступаю дорогу тем, кто продвинутее, грамотен. И это хорошо. Но запомните, в возрасте нашем вы обязательно будете. И вы поймете, что вы ошибались. В свое время, я честно говорю, я так же думала. Я даже, господи, сколько им, что они тут нам мешают? Мы тут вперед, прогресс двигаем. Никогда так не было, чтобы рядом с молодыми людьми не шли люди старшего поколения. Ибо это опыт сосредоточенный. Вот и все. Поэтому дорогу, то, что вы сказали, что должно быть больше молодых, однозначно. Вот Владислав знает, я за то, чтобы вообще больше молодежи было. Мы вам уступим и место, мы вам отдадим первенство, мы вам, потому что, ну, у вас уже есть силы, у вас действительно новое видение. Но когда мы с вами не будем друг друга слышать,
Мы же никуда старые, эти люди не уйдут, их нет резервации, никто их не будет содержать отдельно, и они активны. А вот эта женщина, которой 75 лет, вот это село Сёйты маленькое, из пьянчужек, которое состоит, потому что людей нет работы, ничего там нет, она их вокруг себя собрала, и в этот дом дьяконовский, который она сегодня бережет, он остался. Стала бы делать молодежь. Почему она не взялась это делать? А она взялась. Ей это дорого, потому что традиции нет. Послушайте меня. Слышите? И туда стали собираться старики, стали собираться молодые. Все, там проходят праздники. А потом она им говорит, а пошли в лес. Они идут в лес со своим скарбом. Село стало жить. Туда стали туристические поездки делать из ребят-школьников, которые знакомятся сегодня с бытом. Мы никогда с вами, оторвав корни, не будем твердо стоять. Мы так и будем шататься в одну сторону, в другую. Нам говорят, о, это здорово, тем более у нас столько с вами сейчас искушений со всех сторон. Информации море, разобраться в ней очень тяжело. И молодые, отлично, что они вот ориентируются в этом, они нам помогают. Вот нам. Мне вот сын, который в свое время, когда мне сказал, вот вас 40-летних, в резервацию. Я говорю, да, а что мы там будем делать-то? Он говорит, да живите, наслаждайтесь, а кто нас будет кормить? Он говорит, мы на сегодняшний день, ему 45. Я говорю, ты до сих пор не в резервации. Это к тому, что вот она-то как раз из тех, кто взяла, и то, что она умеет делать, оказывается, это востребовано. Нельзя делить, что молодые, у молодых свои планы, и здорово, они будут двигать дальше историю, они будут современными. А мы будем помогать с историческими корнями. Придет время, вы это поймете. Так, спасибо за очень... Хотел бы еще добавить по поводу, вот сейчас, ну, у нас, скажем так, общение идет, и очень много вписывали сюда религию. Зачем? Как бы у нас сейчас по некоммерческим организациям. Нет, ну если человек живет этим. Все равно, как бы, религия, мировоззрение, как бы политические другое. взгляды, даже, не знаю, сексуальная ориентация. Это личная вещь каждого человека. И как бы выплескивать это на других. Так, мы вас услышали. Ребята, мы вас услышали. Подождите, как говорят, говорить на своем языке будем. Ну, вот он почувствовал, что, может быть, это является каким-то непониманием. Я хочу сказать, что я когда делал структуру, что вот вы, молодежь, когда поднимаетесь, да, вас в любом случае вы хотите что-то между собой, трете какую-то тему и хотите понять, она будет работать или не будет, но вы трете ее со своего опыта. Вам бесплатные эксперты есть в лице, вот, ну, опытных людей, и их мнение вы можете не принимать, но выслушать вам очень будет полезно всегда. Согласны, да? И вот контакт, вот этот, просто, да, просто вот контакт. Но нужно вот только для этого. Скажем так, человек, который смог бы, ну, действительно истину глаголить, а не Конечно, там они образятся от ветра головы своей. Нет, значит, это надо потом, ну ладно, значит. Ну, это так Давайте говорят. эту тему просто не трогать. Все, договорились, поэтому больше не возвращаемся. Я бы хотела послушать человека, который сел туда, далеко куда-то, Галина Ильинична, пожалуйста. Вам Я всегда так тихонечко сижу, а сегодня я решила встать, не могу сидеть больше. Вот два аспекта. Первый аспект. Люди болеют и становятся пожилыми. Очень актуальная тема – это куда деть пожилых людей, у которых инсульты, инфаркты, прооперированная старческая деменция и так далее. Несколько лет тому назад, лет 10 тому назад у меня была идея. Вот то в печати было, по телевидению было, что сгорел дом-интернат для престарелых, там проводка не та или еще что-то такое-то, масса проблем. И ко мне обращаются все время люди, вот которым негде жить, по разным причинам. Люди всю жизнь ждали очереди на квартиру и остались без ничего, в пожилом возрасте, без крови над головой. И я подумала, ну у нас тысячи людей вот, в нашем общественном движении. Я тогда подумала, вот хорошо бы, а у нас есть профессионалы любого уровня, строители, там прочее. Был когда-то метод народной стройки. Помните? Да. В прежние годы строили. Вот. Я думала, что вот бы у нас даже возможность была, могли быть тогда в тот момент участки. Мы проверили, там и скорая помощь могла проехать, и дорога была. Вот построили бы сколько-то там 10-20 отдельных домиков на расстоянии друг от друга, которые не сгорят. Горит один, то не все сгорят, и не все старики пострадают. Поселить в каждом домике профессиональную сиделку, у которой там же есть медики, или есть с большим опытом сиделки, у которой нет крови над головой, которая могла там поселиться и взять к себе того, за кем надо ухаживать. Оплатят либо родственники, либо сам человек из его пенсии. Она заинтересована в том, чтобы работать хорошо, потому что, во-первых, честь нашей организации,
она уже не сможет больше ухаживать за кем-то, она останется в этом домике пожизненно, кто-то более молодой, сильный, но профессиональной совестью поселится и будет за ним ухаживать. Таким образом был бы решен и жилищный вопрос для этой категории людей, которые никогда не купят себе дорогостоящую квартиру, это нереально. И уход за пожилыми, которых надо куда-то деть, больными пожилыми, вот какая-то семья работающая уезжает в командировку за рубеж или куда-то, и им нужно свою маму или своего папу куда-то поселить. И они звонят Галине Ильиничне, дайте нам сиделку, давайте куда-то поместим, давайте что-то сделаем. А это был бы решен вопрос. Это вопрос занятости, это вопрос кровли над головой и вопрос... Значит, что я хочу сказать. Я выслушала каждую точку зрения из вас и хочу сказать то, что для начала, чтобы вас услышали, вы должны говорить, вы не должны кричать, да? То есть для нас сначала, вы говорите про наставников. Конечно, наставники, может быть, должны быть. Но я считаю, что сначала для нас должны везде просто спокойно открываться двери, да, потому что если взять молодых ребят, которые приходят и хотят получить какой-то совет, если взять даже взрослых людей, которые приходят по разным инстанциям и хотят получить совет, для них закрыты двери. Открыты двери только для своих. Поэтому я считаю, что для начала, прежде чем создать какую-то основу, да, какие-то критерии, мы должны научиться слушать и принимать всех. Не только какого-то конкретного человека. Мы должны уметь уважать каждого. И мы должны принимать всех. Потому что, как я считаю, вот мы все-таки тут собрались очень маленькая компания. Да? То есть таких, как вы, людей, которые занимаются некоммерческими организациями, их очень много у нас вообще по региону и в городе Сыктывкаре. К сожалению, у нас собралось мало. Но мы должны прежде всего слушать. Мы должны, если мы пошли в одну дверь, она закрыта, мы должны идти в другую. Но мы не должны закрывать сами дверь, мы должны также быть открыты друг к другу. Понимаете, вот я это и хотела сказать из сегодняшней нашей дискуссии, такой бурной. Прежде всего мы должны быть открыты. И собственно, шагнут, кратко. Спасибо. И шагнут внуки-правнуки дальше нас. Да. Посмотрите, какие у нас замечательные молодые люди, какие они безразличные. Да. И вот она сказала, много НКО. А в чем дело? Где они? Вот это, да, как раз вот это опять разобщенность. Да. А сколько бы